Здравствуйте, друзья! Вот и закончилась мужская часть соревнований на чемпионате Европы по фигурному катанию. Для всего состава мужской сборной России турнир стал дебютным, и наши молодые фигуристы после первого дня соревнований прочно укрепились на лидирующих позициях. И именно они, согласно правилам, своими прокатами закрывали произвольную программу. Если короткая программа прошла под флагом полного доминирования российского фигурного катания, то произвольная программа получилась куда более захватывающей и непредсказуемой. Как и ожидалось, основная борьба развернулась между фигуристами последней разминки. Прокаты спортсменов шли своим чередом, подтверждая не самый сильный уровень фигуристов Европы, вплоть до выступлений латвийца Дениса Васильева и итальянца Даниэла Грасль. Оба фигуриста во многом неожиданно даже для самих себя показали прекрасные прокаты, набрали 272,8 балла и 278,48 балла соответственно. В этот момент стало ясно, что просто неплохим выступлением лидирующие позиции нашим фигуристам не удержать. Морис Квителашвили вышел на эстонский лед перед лидирующей тройкой российских фигуристов. Подопечный Этери Тутберидзе, к сожалению, начал свое выступление с падения на четверном сальхове. И вроде бы стало казаться, что фигурист смог собраться, но затем случилась бабочка на одном из прыжков и еще несколько небольших ошибок. В итоге Морис набрал 161,15 балла за произвольную программу и 253,91 балла в сумме. Ученик Алексея Мишина Евгений Семененко выступал следующим под музыку из кинофильма «Мастер и Маргарита». И если первый каскад с четверным тулупом Евгений смог удержать, то затем случилось падение, бабочка на четверном сальхове, двойные прыжки в каскадах. Помешало ли отличное выступление конкурентов до него, либо что-то иное, но Евгений, который славится именно сильной прыжковой программой, провалился именно в прыжках. 160,96 балла за произвольную программу и 260 балла в сумме. Марк Кондратюк в статусе действующего чемпиона России начал свою произвольную программу очень уверенно. Похоже, молодой фигурист набирает форму и уверенность в собственных силах от старта к старту, постепенно превращаясь из молодого перспективного фигуриста в лидера мужской сборной России. Прокат не получился идеальным. Например, выполняя каскад с тройным акселем, второй прыжок в элементе получился лишь двойным. В остальном каких-то заметных ошибок Марк не допустил, что не смогли не заметить и судьи. 187,50 балла за произвольную программу и 286,56 балла в итоге позволили подняться фигуристу на абсолютно заслуженное первое место. На Андрее Мазалеве, который закрывал произвольную программу у мужчин, лежал двойной груз ответственности. Мало того, что фигурист являлся лидером после первого дня соревнований, так еще и его основной конкурент за попадание на Олимпийские игры Евгений Семененко выступил крайне неудачно, а следовательно у Мазалева появлялись реальные шансы доказать, что решение Федерации фигурного катания в пользу подопечного Алексея Мишина по итогам чемпионата России было ошибочным. В итоге у Андрея программа получилась далеко не идеальной. По сути, фигурист весь прокат боролся сам с собой. И хоть у него не случилось падение, однако были недокруты и сорваны прыжки. Тем не менее, фигурист набрал 165,93 балла за произвольную программу и 265,69 балла в итоге, что позволило ему занять четвертое место, обойдя Евгения Семененко на 5 баллов. С одной стороны, российские фигуристы в целом не смогли выступить в произвольной программе так же удачно, как и в короткой, но с другой – тот качественный рывок, который за последнее время совершил Марк Кондратюк, не может не радовать. И пусть ему еще очень далеко в сложности программы до лидеров мирового фигурного катания, но зато мы видим у молодого фигуриста то, чего так недостает мужскому российскому фигурному катанию последних лет, а именно стабильности. Что же касательно третьей квоты на Олимпийские игры от России, ситуация получается неоднозначной. И Евгений, и Андрей, по сути, провалили свои произвольные программы. Однако, если отбросить сантименты на двух последних стартах, Мазалев обошел Семененко. И, по-моему, именно он заслужил третью квоту на Олимпийские игры в Китае. Похоже, неприезд на чемпионат Европы главной звезды группы Алексея Мишина Михаила Калиды стоил для Семененко путевки на главный старт четырехлетия.